Иногда дорога кажется бесконечной. Шаг за шагом мы идем сквозь сомнения, страхи и тишину. И в этом безмолвии слышен только стук собственного сердца. В мире, где от нас ждут все и сразу, мы учимся дышать глубже, смотреть дальше, а верить сильнее. Каждое препятствие — это поворот, за которым открывается новый горизонт. И вот, стоя на краю обрыва, я понимаю, путь был не о том, чтобы избежать бурь, а о том, чтобы научиться их преодолевать. Теперь мои шаги звучат уверенно, а мой путь — это я.